В этом видео за 1,5 минуты я покажу, каким образом происходит монтаж. В данном случае это монтаж самый стандартный, с одним проходом через кровлю. Сначала мы кладем базальтокартон, отражающий минерит, и металлический лист 2-миллиметровый. Потом на стену также базальтокартон, профиль и фиброцементные панели, в данном случае это нечиха. Дальше устанавливаем саму печь, первую стартовую трубу и устанавливаем шибер-задвижку. Адаптер-переходник на сэндвич-трубу и первую стартовую трубу сэндвич. Дальше оборудуем проходной узел кровли, делаем термоизолирующий материал суперизол, обшиваем, устанавливаем следующую трубу, закрываем это все защитным экраном. Со стороны кровли устанавливаем, забиваем отверстие ватой, закрываем мастер-флэш, крепим к кровле саморезами и кровельной лентой гидроизолируем швы. Дальше устанавливаем растяжку для того, чтобы дать жесткость трубе, устанавливаем дефлектор и все. Наш проект монтажа готов. Каждый монтаж просчитывается архитектором, после этого передается монтажной бригаде, и в дальнейшем уже происходит монтаж согласно проекту. Спасибо, что были с нами. Всего доброго.